Бабушка, это однозначно. Очень, очень, очень похоже. Очень похоже, да. Очень похоже, да. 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 а, Вот первое, а что хочется, хочется, чтобы вот сейчас мужчина Потому что строите из себя такого белого, пушистого, когда вот то с одной женщиной обвинение, то с другой. Как красиво. А он сидит. Я ну, смотрела в. на реакцию тела. Игоря, да. Вот он как актеры, в плохие актеры в сериалах так таращил. Жалко, людей, которые попались на своем добре. Послушайте, то, что действительно Аня оказалась увлечена в эту, это факт. Но именно здесь, в студии, насколько я понимаю, Аня впервые обвинила Игоря и Тамару Николаевну. Вы как считаете, замечана они или нет? Я считаю, что они были в курсе, потому что когда Аня якобы проходила через операции, она это в 3 часа ночи. Она звонила Аня, умирает. И в 3 часа ночи шли вот эти разговоры. Если Аня в то время была дома, то наверняка эти разговоры бы слышали. Простите, как раз вопрос. А участвовали или нет? Да? Естественно знали. И вот теперь мы отвечаем. Естественно знали. Почему? Потому что она была из нашей семьи. Легко. Круг маленький, запуск, а уже... Это уже прерогатива, уже милиции как бы. То есть есть организованный... Милиция обязана расследовать группы. уже после выхода этой Уже остается дело за мал... Получается, мы не первые, кому Аня обратилась за помощью. Оксана и Андрей... За свой счет. Аня... Все эти медицинские счета, они потратили 19 тысяч. 000...